Всем привет! И я поменяла узку и перешла в простой качалайф, а не качклуб была я. И думаю, вы будете бить тапками и видео будут реже выходить. Вы сами, наверное, понимаете, школа и домашка, это все еще я немного приболела, как всегда. Ну, думаю, на это все. Наверное, не будете бить тапками из-за того, что я поменял ОС, перешла в качалайф. Ладно, на этом все.